Здравствуйте. Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у нас автомобиль Nissan Qashqai 2012 года выпуска с двигателем 2 литра, передний привод, автомат. Пробег на автомобиле 83 тысячи километров. Заменим сегодня сайлентблоки передних рычагов. Начали болтаться задние, вот именно которые шайбы, так называемые в простонародье. Снимем рычаги и перепрессуем их. Поднимаем автомобиль, снимаем колеса. Поднял автомобиль. Откручиваю стойку стабилизатора с обоих сторон. Для чего мне это надо? Здесь болт на переднем сайлентблоке. Мне его нужно отвести, чтобы открутить, мне нужно сам стабилизатор приподнять вверх. Для этого я откручиваю обе стойки стабилизатора. Ключик похож на 18. Да, ключик на 18. Шестигранник надо держать. Шестигранник на 6. Все, также иду, откручиваю со второй стороны. Все, со второй стороны я тоже открутил. Линки слабенькие, но не стучат. Поднимаем стабилизатор вверх. И все, болт у нас вот он открытый. Теперь мы откручиваем задний болт. Ключ на 18, и снизу головка тоже на 18. А, на 16. Да, на 16 болт. Болт мы смажем, весь он в налете. Теперь откручиваем передних два болта. Передние болты, головка на 21. Откручиваем. И остается нам открутить шаровую опору снизу, гайку. Откручиваем болт, вытаскиваем и все, и смело снимаем уже рычаг. Гайка на 18.
Болт, по идее, должен быть без резьбы, но он, похоже, закипел. Да, болт просто прикипел. Почистим и смажем. Оправочка сверху. Выбиваю рычаг. Сзади в расклин забью отвертку. И вот теперь можно снимать рычаг. Передний сайлентблок у нас живой, а задний у нас вырвало и здесь, и здесь. Перепрессовываем, ставим оригинальный. Помечу сайлентблок, как у меня стоит. По резинке сделаю здесь полоску и сделаю здесь полоску. Потом новый сайлентблок точно так же установлю. Ну, еще вот здесь полоску сделаю по отливу резинки. Беру, выбиваю сайлентблок. У нас получается верхняя часть торчит чуть больше, снизу у нас всего 5 миллиметров. Я даже не буду бить, я его пойду выдавлю. Сайлентблок я выпрессовал. Беру новый и запрессовываем новый. Новый сайлентблок оригинальный, номер его идет 54570BB00A. Вот такой вот сайлентблок. Протираю посадочное. Брызну его маленько силиконовой смазкой. Делаю все здесь пометки, поэтому ставлю также по пометкам. Беру эту же оправку, которую выпрессовывал, ей же и запрессовываю. Все, сайлентблок запрессовал.
Вот точно так же, как он и был. Идем устанавливаем. Смажу резьбы. Поставил шаровую опору на место, вставляем, убираем отвертку, которую я забивал в расклин, и вставляем болт. А вот теперь заводим задний сайлентблок. Здесь достаточно приподнять, чтобы у нас сайлентблок пошел. Снизу ловим его отверткой и уже выравниваем, как нам надо. Смазываю болт и вставляю его. Все, болт я вставил, наживляю его. Смазываем и наживляем передние болты. Затягиваем. Ну что, со второй стороны я тоже заменил. Уже я это не показывал, потому что аналогично этой. Теперь с этой и со второй стороны опускаем стабилизатор и закручиваем стойку стабилизатора. Все, стойку стабилизатора с этой стороны затянул и с той стороны затянул. Сайлентблоки с обоих сторон установил. Также и вот задний сайлентблок тоже новый. На этом все. Замену задних сайлентблоков я закончил. Всего вам доброго!